таким стихотворением начинался. Начинался вот этот спектакль Владимира Высоцкого, который еще можно было бы назвать поэтом Владимира Высоцкого. Я бодрствую, но вещи сон не снится. Пилюли пью, надеюсь, что усну. Не привыкать глотать мне горькую слюну. Организации, инстанции и лица мне объявили явную войну за то, что я нарушил тишину, за то, что я хриплю на всю страну, чтоб доказать. Я в колесе не спится, за то, что мне не имется и не спится, за то, что в передачах за границей передает мою блатную старину, считая своим долгом извиниться. Мы сами без согласия, ну и ну. За что еще? Быть может, за жену, что, мол, не мог на нашей подданной жениться, что, мол, прямо лезу в кап-страну и очень не хочу идти ко дну. Что песню написал, и не одну, про то, как мы когда-то били фрица, про рядового, что над ЗО творится, а сам ни сном, ни духом про войну. Кричат, что я у них украл луну, и что-нибудь еще украсть не примену, и небылицу догоняет небылицу. Не спится мне, да как же мне не спится? Нет, не забьюсь, я руку протяну, и завещание крестом перечеркну, и сам я не забуду осениться, и песню напишу, и не одну, и в песне той кого-то прокляну. Тем, кто написал, что я не смел ложиться, пусть чаша горькая, я их не обману. Браво! До последней черты, до креста, спорить до хрипоты, а за ней немота, убеждать и доказывать с пеной у рта, что не то это вовсе, не тот. И не та, пусть не в раз, пусть сперва не поймут ни черта, повторю, даже в образе злого шута. Но не стоит предмет, да и тема не та, суета всех сует, все равно суета. Я до рвота, ребята, за вас хлопочу. Может, кто-то когда-то поставит свечу мне за голый мой нерв, на котором кричу. И веселый манер, на котором шучу, даже если сулят золотую парчу или порчу грозят напустить, не хочу. На ослабленном нерве я не зазвучу. Я уж свой подновлю, подвинчу, подкручу. Лучше я загуляю, запью, заторчу все, что ночью кропаю. В чину растопчу лучше голову песни своей. Откручу, но не буду скользить. Словно пыль получу, если все-таки чаша и спить мне судьба, если музыка с песней не слишком груба, если вдруг дохожу даже с пеной у рта, я уйду и скажу, что не все суета. Идущий рай не ладил чемодана. Учителей сожрало море лжи и выплюнуло возле Магадана. Но свысока взирая на невежд, от них я отличался слишком мало, заноза не оставил Будапешт, и Прага сердце мне не разорвало. А мы шумели в жизни и на сцене, мы путаники, мальчики, пока, но скоро нас заметят и оценят. Эй, против кто? На нем ему бока, но мы умели чувствовать опасность. Задолго до начала холодов с бесстыдством шлюхи приходила ясность и души запирала на засов. И нас хотя расстрелы не косили, но жили мы, поднять не смея глаз. Мы тоже дети страшных лет России. Без времени.
намерение вливало водку в нас. Типичный стихотворение Высоцкого, оно называется «Марине». Люблю тебя сейчас. Не тайно, не на показ. Не после и не до, в лучах твоих сгораю. На взрыв или смеясь, но я люблю сейчас. А в прошлом не хочу, а в будущем не знаю. В прошедшем я любил печальные могилы. Все нежное во мне бескрылит и стреножит, хотя поэт поэтов говорил, я вас любил, любовь еще, быть может, приду и вброд и вплавь к тебе, хотя без глав, с цепями на ногах и с гирями побуду, ты только по ошибке не заставь, что после я люблю, добавил я, и буду. Есть горечь в этом буду. Как ни странно, подделанная подпись, червоточина и лаз для отступления про запас, смертельный яд на самом дне стакана, и словно настоящему пощечина, сомнение в том, что я люблю. Сейчас смотрю французский сон с обилием времен, где в будущем не так, а в прошлом по-другому, к позорному столбу я пригвожден, к барьеру вызван я языковому, ах, разность в языках, не положение, крах, но выход мы с тобой поищем и обрящем. Люблю тебя и в сложных временах, и в будущем. В которых он невероятно откровенен, невероятно, излишне, как многие говорят. Да, они, в них есть ощущение ухода, в них есть ощущение прощания, и вот, может быть, и тем не менее они светлые и правильные. И вот это стихотворение, оно очень короткое, мне кажется, оно относится, раньше относилось к Высоцкому, потому что оно написано о нем, им самим. Но сейчас, наверное, такое стихотворение, это стихотворение, эти слова можно адресовать к памяти Юрия Любимова. Когда я отпою и отыграю, чем кончу я, на чем, не угадать. Но лишь одно, наверное, я знаю, мне будет не хотеться умирать. Посажен на летую цепь почет и звенья славы, мне не по зубам, эй, кто стучит в дубовые ворота костяшками, по кованым скобам, ответа нет, но там стоят, я знаю, кому не так страшны цепные псы, и вот над изгородью замечаю знакомый серп отточенной косы. Я перетру серебряный ошейник и золотую цепь, перегрызу, перемахну забор, ворвусь в репейник, порву бока и выбегу в грозу. Браво! Спасибо! Спасибо! Я тронут и хорошими словами, и вашими аплодисментами, и тем, что вы собрались. Спасибо! Вас Бог! И последний раз. Всем удачи!